катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, биф, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Стили боя делят на зоны. У каждого бойца на теле свои узоры. Прибыль на аферах, рэкете, наркотиках. Якудза на востоке разбираются между собой жестоко. Острые дороги контролируют политику. Оружие, торговля, золотые нити. Восточные бандиты бушидо по кругу. Мастер преподает ученикам свою науку. Провода под током, бьют хвосты драконов. Торпеды городские курсируют по Токио. Уличные коридоры, территории якудза, боевые псы восходящего солнца. Мафия по-японски открытым текстом проявляет интерес к западным инвесторам. В сети ресторанов, клубов, игральных залов якудза даже принадлежат телеканалы. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, биф, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Восточная тайна, ночь над Шанхаем. Мафия как заноза в сердце Китая. Дорога кривая, под криминальной схемой. Триады были за века до нашей эры. Камни, стены, бригады делят сферы. Четкая дисциплина, желтая кровь по вену. Мутной водой пропитана Хонхэ. Тигр в броске, холод стали в руке. Блеск во тьме, горят золото слитки. Война Сан-Цу, крыши древние свитки. Без прав на ошибки, теневой наркобизнес малой компании. Синдикат вырос, рисом пророс черный пиратский рынок. Тенью орла триада кружит над миром. Контроль героина по шелковым флагам. Китайской кухней управляют триады. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, биф, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, биф, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Катаны бьются, это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, биф, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Стили боя делят на зоны. У каждого бойца на теле свои узоры. Прибыль на аферах, рэкете, наркотиках. Якудза на востоке разбираются между собой жестоко. Острые дороги контролируют политику. Оружие, торговля, золотые нити. Восточные бандиты бушидо по кругу. Мастер преподает ученикам свою науку. Провода под током, бьют хвосты драконов. Торпеды городские курсируют по Токио. Уличные коридоры, территории якудза, боевые псы восходящего солнца. Мафия по-японски открытым текстом проявляет интерес к западным инвесторам. В сети ресторанов, клубов, игральных залов якудза даже принадлежат телеканалы. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем.
Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, битв, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Восточная тайна, ночь над Шанхаем. Мафия как заноза в сердце Китая. Дорога кривая, под криминальной схемой. Триады были за века до нашей эры. Камни, стены, бригады делят сферы. Четкая дисциплина, желтая кровь по венам. Мутной водой пропитана Хонхэ. Тигр в броске, холод стали в руке. Блеск во тьме, горят золото слитки. Война Сан-Цу, крыши древние свитки. Без прав на ошибки, теневой наркобизнес малые компании. Синдикат вырос, рисом пророс черный пиратский рынок. Тенью орла триада кружит над миром. Контроль героина по шелковым флагам. Китайской кухней управляют триады. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, битв, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, битв, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Катаны бьются, это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, битв, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Стили боя делят на зоны. У каждого бойца на теле свои узоры. Прибыль на аферах, рэкете, наркотиках. Якудза на востоке разбираются между собой жестоко. Острые дороги контролируют политику. Оружие, торговля, золотые нити. Восточные бандиты бушидо по кругу. Мастер преподает ученикам свою науку. Провода под током, бьют хвосты драконов. Торпеды городские курсируют по Токио. Уличные коридоры, территории якудза, боевые псы восходящего солнца. Мафия по-японски открытым текстом проявляет интерес к западным инвесторам. В сети ресторанов, клубов, игральных залов якудза даже принадлежат телеканалы. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, битв, вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Восточная тайна, ночь над Шанхаем. Мафия как заноза в сердце Китая. Дорога кривая, под криминальной схемой. Триады были за века до нашей эры. Камни, стены, бригады делят сферы. Четкая дисциплина, желтая кровь по венам. Мутной водой пропитана Хонхэ. Тигр в броске, холод стали в руке. Блеск во тьме, горят золото слитки. Война Сан-Цу, крыши древние свитки. Без прав на ошибки, теневой наркобизнес малые компании. Синдикат вырос, рисом пророс черный пиратский рынок. Тенью орла триада кружит над миром. Контроль героина по шелковым флагам. Китайской кухней управляют триады.
Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, бить вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Резня на улицах, катаны бьются. Это японский криминал якудза. Якудза бьется в иероглифы, сплетается на белом флаге красным солнцем. Восток, кунг-фу, клятвы долины контролируют китайские триады. На экранах войны кланов, бить вражды, поляны рисовой земли на доли поделены. Which way do you go in?